кто нажал? На кол, наверное. Он сейчас на базу сейчас должен. Он на хом, он нажал. Вот я же говорю, на хом надо. Тедди молодец вообще. Ты сам разобрался. Он должен. Я говорю, знаю, у меня такой был в прошлой жизни. Чего уперся? Так он сейчас развернется. Опа. Что, датчик тренируется? Зачем он ищет же? Опа. Сейчас он сообразит. Я же говорю, отпусти, отпусти. Ну, Адель, отпусти, он же бегает от него. Я ее все включить хотел. Ой, я что-то села. О, мы лаять начали. Тедди, кто это? Кто это? Что за зверь? 415-я бацапица. Сиськи. Сиськи. Он сейчас что там делает? Тут туда-сюда? Да. От того, что ты не вылаешь, ничего не изменится. Прикинь, он такой по-русски будет посылать. Пошел нахрен. Да. Тедди, пошел нахрен. Так можно это же. Ты на кого полез, урод? Ага. У всех одинаковая реакция на роботов. Ага. И чё? Опа. Так у него, значит, была зарядка, нормально же. Вот он начал убираться. Тихо, Тедди. А он здесь застрял. Сам выбрался, да? Тихо, Тедди, нельзя. Не лай. Это же твой друг. Нет, нельзя, Тедди. А? Нам точно можно его покупать. Смотри, как Тедди занят теперь делом. За ним, сейчас весь этот будет за ним ходить просто. Тихо, нельзя. Мокрая ерунда. Тедди, нельзя.